Духовный мир. И вот у меня первый вопрос к вам. Что такое духовный мир или мир Божий? Как бы вы его описали. Можно просто с зала. Просто простыми словами. Мир Божий. Вот говорят, вот, желаю тебе мира Божьего, мира тебе. Что? О каком мире идет речь? То есть такой покой в сердце, да, имеет? Ага, хорошо. Что человек ощущает, когда нет духовного мира? Что в сердце происходит? Тревога. Угу. Кто бы хотел иметь духовный мир? Все хотели бы иметь духовный мир. А, да, мы хотим иметь духовный мир. Мы хотим иметь духовный мир, но мы иногда не знаем, как в тех или иных обстоятельствах его иметь как сохранить духовный мир во время войны как сохранить духовный мир во время испытаний неопределенности внутренней борьбы как сохранить духовный мир во взаимоотношениях с другими людьми То есть каждый день мы пересекаемся с большим количеством людей кто-то пишет нам кто-то звонит кого-то мы видим мы можем терять духовный мир по разным причинам мы хотим его найти, если потеряли его. Друзья, Бог предлагает своим детям духовный покой, когда душу не штормит и не разрывает. И даже в самых сложных обстоятельствах христианин может иметь сверхъестественный мир внутри. Мы посмотрим во время проповеди, как отношения с Богом влияют на духовный мир. И как отношения с людьми влияют на духовный мир? И первое это мы поговорим, как отношения с Богом влияют на духовный мир. И молитва и доверие Богу – это путь к миру в сердце. Филиппийцам 4 глава 6-7 стих. Не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве и прошении с благодарением открывайте свои желания пред Богом и мир Божий, который превыше всякого ума соблюдет сердца ваши и мысли ваши во Христе Иисусе. Разве возможно ни о чем не заботиться христианин? Это возможно, пока мы черпаем силы из источника молитвы веры. Мы должны всегда и все приносить Господу в молитве, открывать свои сердца. На самом деле так часто и происходит, когда нас прижимают, мы больше молимся. И Бог очистит от греховных волнений нашу душу. Потому что они могут просто разрывать нашу душу на части. Мир Божий будет охранять и сердце, и мысли, ощущение святого покоя и удовлетворенности наполнят душу верующих. Когда он твердо полагается на Бога. Тревога постепенно уходит, духовный мир приходит и наполняет нашу душу. Второе, важно помнить, что Бог все контролирует. Исайя, 26 глава, 3 стих. Твердого духом ты хранишь в совершенном мире, ибо на тебя уповает он. Кто имеет твердый фундамент веры, Бог дает покой, дает мир душе. Человек не уповает на себя, он уповает на всемогущего Бога. Он сохранит, он защитит, он проведет. Он разорвет все сети дьявола, он остановит твоих врагов в их коварных замыслах. Ты сможешь проявить стойкость, имея веру и упование на Бога. Ты можешь иметь мир даже, когда кажется, что вокруг все горит, зная, что Бог все контролирует. Третье. Бог дает надежду и радость даже в период испытаний. Псалом 33, 19 стих. Много скорбей у праведного, но от всех их избавит его Господь. Праведные, дети Божьи, которые держатся святости, имеют привилегию. Они мгновенно получают доступ к общению с Богом. Он слышит их всякий раз, когда они взывают к Нему. И от всех скорбей Он их избавит. 1 Фессалоникийцам, 5 глава, 16-18 стих. Всегда радуйтесь, непрестанно молитесь, за все благодарите, ибо такова у вас воля Божия в Христе Иисусе. Христианин может всегда ощущать радость, даже в совершенно неблагоприятных обстоятельствах. Потому что источником и предметом его радости является Христос, который направляет все обстоятельства. Молитва должна быть постоянным состоянием христианина. Он молится, получает наслаждение от постоянного общения с Богом в молитве. Благодарность помогает сохранить нам мир и видеть Божью руку в любых обстоятельствах. Четвертое. Только Христос дает мир, который вообще не зависит от обстоятельств. Иоанна, 14 глава, 27 стих. Мир оставляю. Вам мир мой даю вам. Не так, как мир дает. Я даю вам. даю не, Да не смущается сердце ваше и да не устрашается. Мир. Внутренний мир совести, который снисходит сердце в результате ощущения прощения грехов и примирения с Богом. Его дар мира навсегда. Зачем же тогда христианину смущаться или устрашаться? Благодаря смерти Христа на кресте, вера в заместительную жертву Иисуса на кресте, покаяние в грехах, мы приняты обняты великим и суверенным Богом. Он говорит, сыночек, успокойся, выдохни, я с тобой. Храни свое сердце в мире. Не пытайся заработать свое спасение. Не думай, что я не просил тебя. Доверяй мне, иди за мной. Храни свое сердце. Мы живем с людьми. И люди тоже на нас влияют. Библия предупреждает много раз, что есть люди, с которыми лучше не поддерживать близких отношений, защищать свое сердце. Притча 13 глава 20, 20 стих Обращай, «Общающийся с мудрыми будет мудр, а кто дружит с глупыми, разрутится» 1 Коринфянам 15 глава 33 стих «Не обманывайтесь, худые сообщества разрушают добрые нравы» Притча 22 глава 24-25 стих «Не дружить не дружись с гневливым, не сообщайся с человеком вспыльчивым, чтобы не научиться путями его не навлечь петли на душу твою. То есть очень серьезные стихи. Если отношения отнимают мир, приводят к стрессу и к духовному падению, нужно ограничивать. их. Будет несколько пунктов, и на последнем пункте я там даже больше остановлюсь. Первое, это Бог учит прощать. Прощение – это ключ к миру в сердце. Колоссянам 3 глава 13 стих. «Снисходя друг к другу и прощая взаимно, если кто на кого имеет жалобу, как Христос простил вас, так и вы». Верующие должны люди уметь прощать взаимно. Церковь вообще в целом должна быть местом благодати, где все прощают друг друга. Добавляет слова, как Христос простил вас, так и вы, делая Христа образцом для подражания. Как Он простил нас, так и мы должны прощать других. Господь Иисус, наш образец прощения, потому что Он прощает все грехи, заблуждения, ошибки и долги. Мы просим Христа простить нас, и Он прощает. Если кто-то из людей просит прощения, нам тоже важно. Прощать, независимо от тяжести и греха, мы не должны быть закрыты. Прощая, мы обретаем мир и с человеком, и в сердце. Следующее, Бог призывает нас любить, даже когда это очень непросто. Римлянам 12 глава, 18 стих. Если возможно, с вашей стороны, будьте в мире со всеми людьми. Если возможно, мир всегда... Мир между людьми ⁇ это обоюдное движение навстречу друг другу. То есть это не одностороннее движение. По своей сути мирные взаимоотношения не могут быть результатом одностороннего движения. Наша обязанность удостовериться, что наше внутреннее желание ⁇ быть в мире со всеми людьми. Проверить себя. Даже самыми недобрыми и незаслуживающими таких отношений не идя на компромиссы в вопросах Божьей истины и Божьих норм и стандартов, мы должны быть готовы пройти даже долгий путь, чтобы построить мирные мосты с теми, кто нас, может быть, не сильно любит и вредит нам. Вот этот пункт следующий. Быть добрым к людям, но проницательным. Когда меня рукополагали на пасторское служение, мне говорили, Лера, ты сильно добрый. Берегись. Я не мог понять, что это разве плохо. Но добрый, так чего бояться чего. А, потом я услышал фразу, что нужно быть добрым, но толстокожим пастором. Ефесянам а, 4 глава, 32 стих сказано. Но будьте друг к другу добры. Библия учит, что мы должны быть добры. Но кроме доброты, нам нужна также проницательность. Не все, кто нам приходит с открытыми руками, руками имеют чистые сердца. Не, не все, кто ищет нашей доброты, имеют благие намерения. Если мы не будем осторожны, наша доброта может быть использована во зло. Иисус никогда не был наивным. Он видел лицемерие фарисеев, понимал мотивы толпы и не доверял тем, кто следовал за ним только ради того, что он им мог дать. Он знал сердца людей. Одни искали истину искренне, другие хотели манипулировать, обманывать и пользоваться им. Его доброта всегда сопровождалась мудростью а сострадание проницательности. Угождение людям истощает дух, лишает радости и оставляет нас измотанными, выжатыми. Когда враг хочет навредить человеку, он редко действует напрямую. Он посылает тех, кто пользуется нашей добротой и, и открытостью, кто истощит нас эмоционально, духовно и даже материально. Он посылает людей, играющих роль друга, но достигающих своих целей за счет вас. Поэтому нужна проницательность. Мы призваны любить, но не быть слепыми. Матвея 10 глава 16 стих. Вот я посылаю вас, как овец среди волков, и так будьте мудры, как змеи, просты, как голуби. Не овец среди зайчиков и попугайчиков, а среди волков. Мы должны обладать острым умом. Мы должны быть добрыми, но недоверчивыми. Иногда сказать нет это самый любящий поступок. Иногда уйти от токсичных отношений это самое богоугодное решение. Иногда удержать удержание доброты от тех, кто отказывается меняться мудрое решение. Некоторые люди не хотят помощи. Они хотят контроля нашей жизни. Некоторые не ищут дружбы, а ищут выгоды в отношениях с нами. Если вы будете продолжать давать свою доброту без проницательности, просто налево и направо, вы останетесь пустыми, истощенными и далекими от Божьего предназначения для вашей жизни. Иисус не исцелял всех. Внимательно почитайте Слово Божье. Иисус не исцелял всех. Не отвечал на все вопросы. Не давал всем, что они хотели. Он давал то, что было нужно, когда это было нужно. И тем, чьи сердца были открыты, принять это. Истинная доброта, она основана на мудрости. Проницательность позволяет видеть за словами и понимать намерения сердец. Бог дал... Вам призвание, дал задание. Но если вы будете пытаться угодить всем, быть доступным для всех и удовлетворять каждую просьбу, вы никогда не исполните его план для своей жизни. Иногда самое сильное, что вы можете сделать, это держать дистанцию с некоторыми людьми. Иногда самое любящее ⁇ это сказать нет. Иногда самое богоугодное. Установить границы и твердо их держать. Библия говорит, храни сердце свое. Слово Божье учит быть хорошим распорядителем своего времени, ресурса и энергии. Даже Иисус уходил от толпы, чтобы помолиться, отдыхать и быть наедине с Богом Отцом. Иисус устанавливал, если Иисус устанавливал границы, почему нам этого не делать? Если Иисус знал, когда говорить, а когда молчать, почему бы нам этого не делать? Нам иногда хочется сразу ответить. Мне иногда хочется сразу ответить. Иисус не всегда отвечал. Иисус был предан своей миссии, не позволял требованиям людей отвлекать его от цели, которую дал ему Отец. Он не позволял ожиданиям людей управлять своим расписанием. Он знал, что сила его происходит от общения с Богом Отцом и ставил это выше всего. Бывали случаи, когда Иисус отказывался вступать в споры с теми, у кого были ожесточенные сердца. Фарисеи пытались поймать его на слове, искажая его слова, чтобы дискредитировать. Иисус отвечал, когда хотел, и молчал, когда понимал нечистые мотивы людей. не тратил время на споры с теми, кто не искал истины. Его доброта не означала терпимость, манипуляции или позволению другим диктовать ему его миссию. Одним из самых ярких примеров восстановления границ с Иисусом было, когда к нему пришел богатый юноша, вы знаете эту историю, который стремился обрести вечную жизнь. Иисус сказал ему «продай все имущество», и тогда ты можешь следовать за, за мной. Что сделал юноша? Юноша отошел с печали, потому что не хотел расставаться с богатством. И обратите внимание, Иисус не гнался за Ним. Эй, да, давай как-то порешаем. Нет, не гнался Он за ним, не понижал своих стандартов, не уговаривал остаться, Иисус также устанавливал границы с ближайшими своими учениками. Когда Петр пытался упрекнуть и отговорить его идти на крест, что Иисус ответил ему? ⁇ Отойди от меня сатана ⁇ Он понимал, что даже те, кто его любит, могли его отвлекать от предназначения его. Он не позволял эмоциональным связям уходить от призвания. И даже в своей окончательной жертве Иисус про проявил границы. Стоя перед Понтием Пилатом, будучи ложно обвиненным и высмеянным, он не защищал себя. Вы тоже хорошо знаете эту историю. Он не защищал себя. Оставался молчаливым, выбирая подчиниться Божьей воле, а не требованиям толпы. Он знал свою цель и не позволял другим диктовать, как ее исполнять. Часто люди путают доброту с бесконечной доступностью. Иисус показывал пример, что Он любил людей, но не позволял их ожиданиям контролировать себя. Если Иисус устанавливал границы, почему бы нам не последовать Его примеру? Если Он знал, когда уйти, когда молчать, а когда сказать нет, разве нам не стоит поступать так же? Доброта ⁇ это отражение. Божьей любви. Но она должна быть руководима мудростью. Иисус был добрым, но устанавливал границы. Не все, кто улыбается вам, желают вам добра. Мир полон людей с нечистыми намерениями, чьи слова не совпадают с сердцем, а поступки движимы эгоистичными желаниями. Поэтому необходима проницательность, в том числе и для сохранения духовного мира, о котором мы говорим. Даже Иисус, исполненный любви и сострадания, не доверял всем. Важно испытывать духов и охранять сердце от обмана. Иуда Искариот, обратите внимание на это, Иуда Искариот ходил с Иисусом, слушал Его учение, был в служении, был частью команды. Сидел за одним столом с Иисусом. Но в конце концов предал его за 30 серебряников. Иуда выглядел как ученик, вел себя как ученик, но сердце его было далекое от Бога. Он шел за Иисусом, но намерения его были нечистые. Он видел личную выгоду, у него были свои амбиции здесь, а не истинное посвящение. Фарисеи говорили красивые слова о Боге но их сердца были полны гордости и лицемерия. Они демонстрировали праведность, но за религиозной маской скрывались желания власти и контроля. Они строили заговоры против Иисуса не за что, не за то, что Он сделал зло, а потому что угрожал их положению. Они притворялись ищущими истину, а на самом деле, когда они ходили за ним, они искали повод поймать его на слове. В Писании много примеров людей с нечистыми намерениями. И такие люди есть и в нашем окружении. Не все, кто говорит мягко, имеют мягкое сердце. Иисус предупреждал о волках в вещих шкурах, и тех, кто кажется безобидным, но опасен, они приходят с лестью, обещаниями, выглядят добрыми и полезными, но искренне их намерения скрыты. Они стремятся воспользоваться, обмануть, контролировать. Если мы не будем проявлять осторожность и не будем искать мудрости, мы можем попасть просто в их ловушку очень легко. Мир полон людей, которые притворяются тем, кем не являются. Некоторые улыбаются в лицо, но говорят против вас за спиной. Некоторые предлагают дружбу, но пока они могут вас использовать. Без проницательности – мы не можем увидеть их настоящего лица, пока не станет слишком поздно. То есть оно когда-то проявится, это лицо. Многие христиане были ранены не за отсутствие любви, а из-за недостатка мудрости. Они слишком легко доверяли, игнорировали предупреждения, думали, что у всех такие же сердца, как у них. Добрые, открытые. Некоторые проповедуют не ради славы Божьей, а ради славы людей, служат ради реализации своих амбиций. Некоторые утверждают, что следуют за Христом, а их поступки говорят об обратном. Мы должны молиться постоянно о проницательности. Просить Бога помочь нам видеть глубже, чем, чем на, наверху мы видим быть ведомым Святым Духом, чтобы не попасть в ловушки тех, кто не желает нам добра. Смотрите, очень важный момент. Не каждый, кто приходит в нашу жизнь, послан Богом. Некоторые приходят как отвлечение, некоторые как испытание, некоторые посланы самим врагом, чтобы увести нас в пути. Иисус знал, кто действительно за Него, а кто против, даже когда они хорошо маскировались. Он не позволял обману мешать своей миссии. Он не отдавал себя тем, чьи сердца были нечисты. Угодничество людям ⁇ это ловушка, в которую попадают многие. Все начинается с хороших намерений, желания быть добрым, полезным, избегать конфликтов. Ну, не хочется нам конфликтов. Но со временем это становится тяжелым бременем, которое лишает человека радости и цели. Угодить всем невозможно невозможно. И в церкви, и в миру. Сколько ты бы ни отдавал, и ни делал, всегда найдется кто-то недовольный. Со временем может расти горечь. Ты чувствуешь себя недооцененным, уставшим от ноши, которую ты никогда не должен был вообще нести. Ты просто пытался все желания исполнить людей, которые вокруг тебя. То, что начиналось как доброта, превращается в истощение, Любовь превращается в разочарование. А чтобы не разочаровываться, не надо очаровываться. Иисус никогда не призывал своих последователей быть человекоугодниками. Никогда. Он призывал их быть послушными, нести свой крест и следовать за ним. Даже если это означало потерю одобрения всего мира. Он предупреждал, что следование за ним принесет сопротивление, что некоторые отвергнут их, что они столкнутся с критикой, с гонениями. Но он также обещал, что те, кто ищет прежде Царство Божьего, найдут истинное удовлетворение, радость и мир. Жить ради одобрения людей – это бесконечный круговорот. Сегодня тебя хвалят, Завтра критикуют, а послезавтра хотят расстрелять. Сегодня любят, а завтра отворачиваются. Мнения людей меняются, а Бог наш остается неизменным. Держимся Бога, храним свои сердца в духовном мире, в Божьем мире. Аминь. Аминь. У нас сегодня будет причастие. Во время своей последней пасхальной трапезы Иисус установил причастие в Господнюю вечерю. Сказал своим ученикам, чтобы они продолжали это исполнять в память о Нем. И когда мы символично едим Его тело, хлеб и пьем кровь, вино, мы, мы вспоминаем то духовное и вечное избавление, которое Он купил такой дорогой ценой для нас, принеся свое тело и кровь, в жертву. Причастие нам напоминает, должно напоминать об Иисусе Христе. За вас два самых прекрасных слова – во всем Писании. Иисус отдал Свое тело, всю свою жизнь, которую имел воплощение, за нас, за кого? За верующих в Него. За вас я стал человеком, Я дал вам благую весть, я страдал за вас, Я умер за вас. Наш милостивый, любящий, великодушный, милосердный Бог воплотился не для самого Себя. но для нас. Принять ли нам эту жертву и связанные с ней благо или не принять, выбирает сам человек. Это его дело, человека. Но Иисус эту жертву принес и предложил ее каждому. Он заплатил выкуп за любого, кто хочет освободиться. Смотрите, признаками ежедневной в жизни ранних христиан были послушания апостольскому учению, общение и также преломление хлеба и молитвы. Преломляя хлеб, они вспоминали смерть Господня. Вспоминать Иисуса Христа и ту жертву, которую Он принес на кресте, значит вновь переживать. Вместе с Ним Его жизнь, Его пытки, страдания, смерть настолько, насколько это возможно нам. Мы вспоминаем его жертву сегодня, принесенную ради нас раз и навсегда. И вновь посвящаем себя послушному служению ему. Это наш личный разговор с Богом. Это также свидетельство всему миру о том, что мы не стыдимся нашего Господа. Не его крови, что мы принадлежим Ему, Его Церкви Христовой, и мы послушны Ему. Причастие также нам напоминает о том, что Господь снова придет. Потому что Он велел нам возмещать, возвещать о Его смерти таким образом, доколе Он придет. Оно помогает нам продолжать ожидать того дня, когда мы будем с Ним. Причастие. Это празднование его жизни в настоящем и празднование его будущего возвращения в славе. Я предлагаю, чтобы мы сейчас помолились.